перекосяк. А у них стены кривые. Я хочу побыть дрелёвку, качелись. Имя. Громко-громко прокричите. Готовы? Раз, два, три. Ой-ой-ой, вот это крик. Вы что, каш не кушали? Готовы? Совсем не кушали. Раз, два, три, свое имя назови! Ничего не разобрать, Крестов. 3, 2, 1. Все, вставай. А ты садись, садись. Меняемся. Молодцы, побежали. Ребенка не терять. У кого не отлетели, вместе с нами полетели. Вокруг себя летим. Летим, летим, летим. Головою покачали. По коленкам постучали. По плечам похлопали. А теперь потопали. Здорово. А теперь все непременно танцуем танец. Стулья деревянные. Стулья вешают на елку. Яркие конфеты. Вкусные котлеты. Котлетки тоже вешаешь сюда Он дома нас на елочку. взял и в этом году повесил. Представляете, как котлеты висели на елке. А висят на елке кроватки деревянные. Нет. Мандарины. Апельсины. Карамельки. Печеньки. Кастрюля маминого супа. А шапка. А варежки. Леша, смотри. Их надо брать. Давайте дальше забьем. Слушай, один где мы себя пока на пятерку ведем. А я? Не бегал, ничего. Ты тоже пока.